Очередь через органы виконавчої влади два, очередь через органи миссивого самоврядування три. То есть все, что до сих пор делалось, это вот последние два. Просят у депутатов, ходят к чиновникам, они им давайте нам денег, ходят, за <с> этого они как бы, нас... сейчас пузаками, с такими, как священники, ходят. А народ... Что ж органы самоврядувания. Органы э... самоврядування не существует, вообще нет ни одного легально созданного органа. Ее создавала территориальная громада? Может быть, это одна из единственных, которые легально зарегистрирована. Все остальные? Мужчины? А где, где, где зарегистрирована? В Подольском районе территориальная громада зарегистрирована района. Рада самовредувания у нас. А, рада самовредувания. Ну, рада, рада самовредувания это не то. Ну, это интересно было узнать, как рада. на каких правах он убьет. Ну, в общем, так, чтобы было понятно, сейчас ситуация в стране, то есть ни одного органа, ни одной административной структуры нет, ну, да. Легитимно созданной. Да, легитимно созданной нет ни одной. То есть та же милиция, она нелегитимна. То же СБУ, там Джеки, все, они нелегитимны. Потому что не было первин, первичного источника власти, который сказал, вот, теперь вы есть. Их не было. Они сами появились, то есть сами начали как бы руководить. Насчет темы громады и юрлиц и всего такого, это как бы... Не совсем правильно, я бы хотел сказать, потому что территориальная громада это жители, а регистрировать людей, громадянов, как юрлица, это как-то ну, глупо. И тем более этот э, способ может э, привести все народные ресурсы из некоммерческого поля, в том, в каком они сейчас будут. То есть землю продавать нельзя, можно продавать только э, аренду. аренду, да, э, право на власть земельных боев. Или земельных деляншек. То есть, ну это не земля, это просто какая-то вот карта, виртуальный мир, там где они взяли, расчертили, вот вы можете пользоваться. Но они как, не имеют права. Вот. А если будет оно как Юрлицо, то как бы уже землю не вернуть будет. Поэтому мы громаду не создаем, потому что громада может быть создана только массовым переселением или самым натуральным способом. Вот. Мы просто пользуемся правом на безпосреднее самоуправление. Мы просто объединяемся по интересам и уведомляем власть, что мы есть и мы будем пользоваться властью безпосредно. Они об этом знают, так как получают от нас уведомления. Вот все, что мы не делаем, мы информируем. Информируем, да, об этом. Вот. Они не имеют права нам отказать в чем-либо, потому что как бы. Они На сайті громади.org.ua є така загальна правова довідка людини. То есть всі виступаємо в статусі людини. Якщо знаєте, в є Украины есть несколько правовых полей. інші – людини. другие люди. То есть чи написано. Права це взагалі гібрид это. Физособы. Да, физособы помимости. Правильного в Крыму. яких каких нормальных обязанностей, но в, Песне. в, да, в да, Там да. же уже да. да. прием приема громадян. Да, идентификационный номер. Да, идентификационный номер – это твое волеизъявление о том, что ты согласен играть по вот тем правилам. <гум> то есть, если ты не принимаешь, то они на тебя не распространяются. Никакие остальные кодексы. Вот, тут... где. отразиться перестал быть Да. Треба ну, э, виступати в ролі э, людини, громадянина, і лучше громадяни, людини. Тобто в розділі другому права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Тобто не черточка, то, що людина це громадян, а от людини і громадяни. То Тобто два ну, різних поля. У людини прав більше. почему, чем у громадян? Тому що найвища соціальна цінність в Україні це життя, здоров'я, честь і гідність людини. То есть э, права и свободы людьми, это их гарантии вызначают вместе спрямованной деятельности державы. То есть не физусоп, не громадян, а вот людины. То есть им как бы на физусоп наплевать, и вот и результат. Ну, люди привыкли просто в таком поле участвовать. Поэтому думают, что лучше не может быть. А пусть попробует какой-то орган э, переступить через права человека. То есть любой. Э, Они-то могут, но если письменно, они под криминальный кодекс, потому что не учитывать тебя как человека, это напрямую юридически. Прямо идея Конституции, это законы прямой идеи. Они нарушают да. законы прямой идеи. И тут даже не в суд надо идти, а в прокуратуру. Почему? Потому да. что... Да, потому что суд начнут... в милицию. Вот чиновник не принимает там какую-то бумажку, а он обязан принимать. Сразу милицию вызывает, он не, ну, не поважает мою гидность, как людину. То есть он, грубо говоря, на юридический, сказать это он причиняет юридическую смерть правовую, то есть, ну, не считает тебя человеком, а это равносильно смерти, то есть криминальная статья за убийство и геноцид даже, потому что, как бы, мы народ Украины, то есть, вместе самоурядования могут даже иностранцы делать, но они не могут пользоваться нашими природными ресурсами. Они могут своим май майном, что у них есть, вот этим вот распоряжаться, знаешь, они не могут. И станция очень хорошо продумано. Вот. И вот такие вот дела. Поэтому создавать громаду в качестве юрлица, это ошибочно в том смысле, что чтобы эта фирма, юрлицо с названием территориальная громада такого-то города или опыта, или района имела те права, что и громада обычная, обычных людей, это надо, чтобы люди ей делегировали свои права. То есть, грубо говоря, подписались и переносили всех, всех своих ценностей туда, какой-то фирме. То есть Украина, вот сейчас говорят, что мы в долгах. Мы не в долгах. В долгах фирма Украины. А кто давал ей полномочия о том, чтобы э, она распоряжалась нашим имуществом? У нее нет таких полномочий. Во-первых, это фирма. Вот корпорации. С корпорацией например, сказать, вот, например, мы человеки, уже мы были изъявились, а, да, да, что мы вот человек, да, да вот, что мы человек, вот, там, да, человек бумаги, быть человек. Быть что мы человек. Вот как мы можем, например, противостоять какой-то стройке, вот, которая там, вот, нам, мы видим, что она мешает. Вот, такой, мы территориальная громада наша. Есть стройка в каком-то районе, например. просто уполномоченный какой-нибудь, или обычный человек в громаде, который там состоит, проходит, говорит, а вы тут, у вас разрешение есть? Разрешение, ну да, там есть. Нет, у вас разрешения нету, потому что если было, я бы об этом знал, потому что из территориальной громады этого района. Я бы был в курсе, а у вас нет разрешения, поэтому стройку отменяем. Э, вы складываете все, что идет. Э, и они пара. сложили и ушли. Да. И они сложили и ушли. а если, они не если, мы... свои а если вы складываете, вызываем висок, как... и на вас уголовное дело. И дальше. Именно на этого человека. И что дальше? Что? Ну и что? Да. Ну, Забирают тебя в А если вы начинаете сидеть, они ментам дают, они в начале гумилиции идут очередную взятку. Значит так, если приезжают даже медицин, все зависит от того, как отреагируют местные жители. Вот, пожалуйста. Да, Нам обещали, что после сети залпнуться в комнату. Да, ну хорошо, да, да, мы когда-то перейдем в другую комнату. Да, да, да. а у вас что за комнату? А? Вы будете were. тут заниматься. Ну, <с> <выижать>. <с> это Хорошо. было уже в другом городе, когда кто-то там хотел то ли поливать поля какой-то, отравы или что-то такое. Один уполномоченный вышел, это есть на сайте громад в разделе, там события или новости, не У -у -у. Вот. И он пришел, сказал человеку, который с той лопатой стоит, ему не хочется э, сесть в тюрьму из-за того, что ему там начальник пообещал там три тысячи или неважно сколько. То есть он не будет это делать. А любой другой, кто придет, его же накажет. Не начальника, а вот, например, непосредственно того человека. Все люди, все понимают, и ну, как бы, никто не будет делать то, что, ну, то, что может Другу привести к но Значит... одного... Я сразу тебе говорю, что как только возникает другой. такой другой. вопрос, сразу появляются те, кого мы называем тетушками, сразу начинается мордобой, сразу начинаются неприятности, а делать нужно совсем по-другому. Абсолютно правильно. Вызывается милиция. И требуется у них, чтобы они составили протокол, по поводу чего их вызвали. Стоп. Они протокол составляют совсем по-другому. У них есть указание составлять протоколы так, чтобы ты был виноват. Ты вызвал, ты виноват. Вызов милиции стоит денег. Они тебе тут же выставляют счет и подают на тебя в суд. И пока ты не оплатишь их вызов, Само никто разговаривать не будет. Пусть попробуют... Ясно, понятно. Не это уже пройденный этап. Пусть попробуют на людину составить протокол. Легко и просто. Вот что было написано людину? На людину протокол. не Протокол. Да им плевать. Им плевать? Да, ну, люди, дорогие, да, да, вам да, показать да, копии да. протоколов? Там нет, что да, да. ты людина. Можно спросить? Да. Да. дальше Но, суды, да. суды да. все понятно. Скажите, пожалуйста, Промодилы. можно спросить? То есть вы представляете, э, вы юрист? Да? В этой области правовед, и вы представляете, где вы, где вы продвигаете этот проект? Где вы в Киеве? Вообще, вот эти громады, вот я вам говорю, есть сайт громады гор.юа, есть ВКонтакте группа ТГ Киев. Ваша фамилия, и имя можно? Моя фамилия Андрей Былина. Андрей угу, Былина. Угу. То есть громада Это общественная организация, или просто вот громада Киева собралась. А что-то по-другому, вы понимаете, что есть какие-то прописанные нормы, э, законы, конституции. Мы, мы составляем договор. В договоре мы выступаем как международная. Я вот сейчас точно ну, вам не скажу, но ну, там что-то не соврать. Ну, вот. ну на САТах это все есть. Мы выступаем как международная, это не организация, это просто правовое поле. Международное, суверенное, самообеспечение, самоорганизация, само... То есть мы не регистрируемся, мы уведомляем о своем присутствии. И мы больше не выступаем в качестве физиотопов, мы выступаем только в качестве людей. Вот сейчас э, там с газом проблемы, вот, вот туда приехали активисты из других громад, там, уведомили население, они подписали договор, и сейчас вот идет вот эта война. То есть недавно был случай, что мы даже уполномоченные громады ударили милиции не хотели составлять ну, потому что как бы он понимает, что он ничего не может сделать. И уже как вылетел, и он ударил его полномочия. На него протоколы, как бы то, что они хотели, не добились. Это новость, естественно, сайте.